Ребят, привет! Стою в лужах, ждем заказчика. Когда заказчик приедет, будем заезжать на территорию СНТ, тут потому что шлагбаум стоит. Первый объект сегодня у нас это замена стекла в топчике Шпартерм. Вот, стекло мы заказали, забрали, пришло оно почти там, чуть больше месяца шло. Вот, и сегодня будем вставлять, менять стекло. И там еще какой-то механизм немножечко попортился. Посмотрим, какая-то пружинка там, что-то мы выпрямим. Короче, у нас есть большая кувалда и какая-то мать. Будем это дело вставлять, ремонтировать, что-то делать. А что, пока застилаем, да? Сейчас он, парни, расстелит пленочку. Стекло поменяли, стопор здесь снизу поправили. Вопрос, как он отвалится, не отвалится, не знаю. Но если отвалится, тогда уже приедем и вот этот стопор, который открывает именно стекло, вот такая пружинка. Если это дело отвалится, соответственно, тогда мы это дело поменяем вовсе. Вернее, не поменяем, а заварим. Понятно, немножко провалился, немножко поднимем. Сейчас у нас будет установка двери в камин, собственно, рама, к ней добор и камин без дверки из кирпича. Вот, мы сейчас будем это дело устанавливать. Сейчас, камеру поставим, как-то покажем вам, что там на месте, как. Рассказывать особенно нечего. Понятно, что мы ставим раму, делаем анкера, ставим добор, уплотняем это дело. Все, на этом вопрос закрываем.